снимем. За столом сидим, поем, пляшем, поганимем эту чашу за детей наших. И скинем с головы иней, поганимем, поганимем. Золотые мои, я не мог проводить старый год, не попрощавшись с вами, не поздравив вас, не пожелав новых встреч в новом году. Смотрите, какая идея у меня, Я записывал вчера ролик на основной канал про неуловимых мстителей. Ну, сразу ассоциативный ряд у меня Кобзон, песня, четыре всадника, уходящих в закат в сторону солнца, или в рассвет в сторону солнца, уходящих за горизонт, и песня, и песня, и песня. Сейчас я вам напою. Громыхает гражданская война, а темна, да темна. Много в поле тропинок, только правда одна. Вот это, понимаете, я не композитор, у меня нет музыкального мышления, я текстовик. У меня мышление гуманитарное, слова, понимаете? Много в поле тропинок, только правда одна, понимаете? Полным-полно тропинок в поле, а правда, оказывается, всего одна. Какая связь? Ну, как, где логическая связь в этой цепочке? Количество тропинок в поле и количество правды. Получается, в огороде бузина, а в Киеве дядька. Понимаете, эти две строчки не связаны между собой логически никак. Не вытекают одна из другой. Много в поле тропинок, только правда одна. Ну, я попробовал так мысленно накидал, буквально последние 5 минут мысленно накидал вероятное продолжение этой строфы. Громыхает гражданская война, а темна, да темна. Много в поле тропинок. А Милку завалить негде, ни одного стога не наметали, тоже в траве, что ли, всю юбку испачкаешь. Милку завалить негде, ходят тоже, тропинки топчут, понимаете, вот ноги бы просто, оборвать бы просто ноги, чтобы не топтали больше в поле тропинки, чтобы лучше взяли косы, наметали стог сильный, с Милкой со своей. Травушка, муравушка, зелененькая. Или еще такое. Громыхает гражданская война, а темна, да темна. Много в поле тропинок. А председатель колхоза как пил, так и пьет, как пил, так и пьет. Знаешь, вот зарядил и пьет, и не оттащишь его прям. Вот пьет и пьет. Тропинок в поле много, а ему и дела нет, он на стакане, и пьет, и пьет. И, например, такой вот еще, такой зелен. Громыхает гражданская война, а темна, да темна. Много в поле тропинок. А асфальт к деревне так и не подвели? Деревня не газифицирована, понимаете? А в поле все ходят в поле, тропинки топчут. Дорога до деревни заасфальтирована. Вот такие у меня варианты продолжений популярной песни из «Неуловимых мстителей». Золотые мои, с наступающим вас Новым годом. Желаю вам дожить до 24-го. Это минимум.